опять это Арсен и Алан. Мы, короче, залезли и, короче, идем дальше. Спускаемся против. Оператор. Кстати, это наш одноклассник снимает. Да. Тихо ты. Я пальчик ударил. Тихо. Не садись. И дай я просто фоткаю. На тебя. Да, я. На тебя. Иди да, иди да. Итак, на нас снимает. Тихо, не надо. Стой, стой, стой. Люли. А меня забыл. Я тоже хочу в окно светиться. Нет, здесь не. Пол. Садись вместе. Слава, хочешь ты тоже? Тамара, не хочу. Пойдем. Это уже где-то начали 4-й этаж. Сюда не заходите. Там типа лаборатории, надышитесь, потом будет. И здесь выход. И здесь надо аккуратно. Ты дебил?